Сейчас с вами заглянем. Папа. Какую папа красоту сделал. У нас такое было снутри дома, выпадало. Когда мы спальню ремонтировали. А тут... Да, как-то не ожидали мы при покупке, что у нас отпадет такое количество стен. Ну, пока тепло, бабье лето. Папа наш ремонтирует. С этой стороны в прошлом году зашивал между кирпичами. Ну, окно в ванной уменьшали. Такое вот. Так что и такие ремонтные работы в октябре у нас происходят. К теме о цоколе. Папа сейчас будет наш раствор замешивать. Пеноблок попилял. Я вам потом сниму, как будет делать. Там покажу по части ремонта его. Так что сейчас уже готово песок, цемент и мелкий. Такое что-то мелкое щебень, это не цемент. А тут что? А тут, наверное, цемент. Или не цемент. В общем, женщины не знают. Порошка цемент. Вот шлаком. Во. Распиленный пеноблок уже есть. Замешаю, потом вам покажу. Немножко нарастил муж объем. Наращивает так порезанными пеноблоками. Я вам покажу, как он режет. И будет выравниваться, долаживаться объем. Вот такой. 20-сантиметровый, 10-сантиметровый пеноблок режем полоски по 2,5 сантиметра. Они нам нужны для того, чтобы уже от старости цоколь подходил. Мы его демонтировали, старый цоколь, а новый, чтобы меньше раствор росло, чуть-чуть он был более утепленный. Решили пеноблок на цемент. Садится хорошо, у нас уже первый раз сделаны, поэтому доделать надо, допилять пеноблоки. Простой способ. Пила дружба, пеноблок, пиляем. Видите, хорошо. Эконом вариант. У кого завалялась пила дружба, не выкидывать. Можно пригодить, чтобы она пригодилась. Пилять пеноблок. Ой, прелести нашего городка. Называется. Знаешь, была такая передача? Даже если ты не строитель, в собственном доме будет всем, да? И строителям, и ремонтникам. И всем. В общем-то, ты что, наращиваешь объем? Ну это ж Цоколь. старый цоколь. Такое чувство, если бы больше чуть-чуть силы приложить, он бы до конца вот там откололся. Ну, зачем все откалывать? Не, я просто говорю, если бы чуть-чуть больше силы. Это просто объем наращивания пеноблока. Потому что в наше время столько раствора дороже, чем остальное. Не сильно мы умеем, но при длительной сноровке выработается все. Лучше, чем совсем ничего. Я думаю, что
Самое главное питаться. Все что-то учились когда-то делать. И у мастеров не сразу все ровненько. Им надо повыводить. И не с первой попытки, а когда большие объемы. Понятно. Работай дальше. Как бы темно. Сейчас посмотрим, что тут у папы. Ой, папа, еще ничего так вот, ты знаешь. Для человека, который совсем учится только. Молодец ты, папа. Самое главное это Желание. фундамент. Чтобы вот тут, когда капли. Не подмывала дом. Да, чтобы оно туда не просачивалось и не разрушалось.